Кевич Игорь Валерьевич, ассистент главного тренера футбольного клуба Полтава. Игорь Валерьевич, краткий комментарий по матчу. Ну, кратко. Я думаю, что на поражение мы не заслуживали. Игра была хорошая как со стороны соперника и так с нашей стороны. Где-то не хватило, скажем так, футбольной смелости некоторым футболистам. Но вот, ну, но... Это молодость, можно говорить, но тем не менее, нужно быть посмелее в некоторых игровых эпизодах. вот эти моменты, что были, нужно реализовывать, скажем так. Ну, по самодаче, по желанию, ребятам претензий нет. если перемоги над Гелиосом, может быть, рассчитывали на перемогу и над лидером чемпионата? Мы уважаем каждого соперника, но мы, поверьте, не боимся и на каждую игру, выходим с одной целью, это победить. Вот, естественно, мы на эту игру рассчитывали взять очки. Но так сложилось, что нам забили, а мы не забили. В этом чемпионате Полтава уже заработала на пробитие двух пенальти и нет реализации. Есть ли в команде такой футболист, который должен поражать ворота? Дело в том, что перед каждой игрой мы говорим, кому бить пенальти, и отрабатывается это на тренировках. Но мы не забиваем пенальти не только мы, но и в других командах, которые по классу намного сильнее, и не только в Украине. Сегодня же не было, видно, ну, Соломко первый взялся за мяч, то есть не было указаний. Пробивал 5. тот игрок, который получал указания на установке. То есть Соломка поспешил, да? Ну, вы знаете, была такая ситуация в Буковине, когда мы играли в Черноцах. Вот, человек почувствовал уверенность, говорит, я забил, взял, забил, вопросов нету. На данный сегодня пробивал тот, который должен был пробивать. Он не забил. Сейчас вопрос. Вот нет, спасибо.